Посудомоечные машины Miele отличаются инновационными технологиями и высокой степенью комфорта. Устройства с функцией AutoDose оснащены уникальной системой автоматического дозирования со встроенным элементом PowerDisc. PowerDisc содержит специальный порошковый гранулят с солью и функции ополаскивания. Также можно использовать классические таблетки и чистящий порошок. Так же, как и отдельное дозирование соли и ополаскивателя. Большой водяной карман регулирует залив воды и благодаря теплообменнику обеспечивает низкий расход электроэнергии. Процесс мытья посуды начинается с забора воды через водяной карман. Счетчик потока измеряет поступающую воду и регулирует количество воды в устройстве. Для оптимального результата мытья встроенный в устройство ионообменник снижает жесткость поступающей воды. Из водяного кармана умягченная вода поступает в приемник. Насос с нагревательным элементом подогревает воду и передает ее в коромысло. Водораспределитель обеспечивает эффективное чередование коромысел. Это значительно снижает расход воды и электроэнергии. Когда рабочая камера нагрета, теплообменник водяного кармана наполняется свежей водой. Отводимое тепло нагретой рабочей камеры может использоваться для нагрева новой свежей воды для следующей фазы мытья. В рабочую камеру подается моющее средство. Через коромысло вода распределяется по посуде и растворяет даже самые стойкие загрязнения. Стекающая с посуды вода проходит через 3 специальных фильтра, задерживающих частицы загрязнений. Из приемника очищенная вода подается обратно в коромысло. В конце фазы мытья вода и частицы загрязнений собираются в приемник и откачиваются отдельным насосом. Промежуточное ополаскивание свежей водой удаляет последние остатки пищи и моющие средства. Затем выполняется окончательное ополаскивание. При использовании ополаскивателя происходит его дозирование. Для этой фазы используется предварительно нагретая вода из водяного кармана. Для великолепного результата без разводов. Начинается этап сушки. Влажный и теплый воздух проходит через правую стенку рабочей камеры. Одновременно с этим всасывается холодный комнатный воздух, который затем подается по правой стенке рабочей камеры и охлаждает ее. Влажный воздух рабочей камеры образует конденсат. Сухой воздух снова циркулирует по рабочей камере, нагревается в ней и снова может поглощать влагу. В завершении программы функция Auto Open обеспечивает идеальную сушку даже в случае посуды сложной формы. Посудомоечная машина Miele. Качественно, экологично и бережно.